вот наши азербайджанские ребята. Украинада яшаян азербайджанлылар Украина ордусу үчүн мүхтәлиф йемәчләр хазырлайып, дөүшләр гедән бөлгәләрә гөндәрирләр. Вот наши азербайджанские ребята, половина, вторая половина на улице, готовят для украинских войск пайки. Будем отправлять им еду. На сколько человек отправляют? На 280. На 280 человек. Либо тут и пакеты. Все от нас идет.